Ребята, всем привет, и это был мой вывод. Почти я для вас сыграю на гитаре. Своей маме и своей кушке. Сейчас я приготовлюсь. Где? Ребята, вы будете все видеть. Конечно. Меня вы будете плоховато, конечно, видеть. Но мне не надо. Не видеть. Так, ребята. Ходи, мам. Здесь есть всякие стрессы. Вот, пожрать можно. Такое. Вот такой антистрессик. Так, все на диванчиках, чтобы были.